Всем привет, и я хотел поговорить сегодня на тему брякания подвески передней части автомобиля Nissan AD. Также похожая подвеска, даже не похожая, а одинаковая. Nissan Sunny и Nissan Wingrave. Правда, у них в некоторых автомобилях есть дополнительные линейки. И дело быть может в нескольких частях. Это, например, сам суппорт, каблук, в котором вставляются такие столбики, к которому прикручивается сам суппорт. Эти столбики либо сами изнашиваются, либо изнашиваются в то отверстие, куда они вставляются. В принципе, здесь все как бы насчет этого. Еще на гравейке, при езде по гравейке, начинается такое бряканье, прям противное, такое вообще отвратительное. И я тут как бы смотрел ролики, здесь вот именно на эти машины ничего нету. Если, например, машина старая, как вот эта, 2000 года, и вы, например, ее недавно купили или тому подобное, давно в нее не залазили, как бы на что обратить внимание. Я сначала решил, когда уже сделал всю подвеску, сайлентблоки, поменял каблуки эти на суппорта, которые поставил контрактные, стойки тоже были поменены. Ну и в подвеске, в принципе, здесь все, больше ничего нет. То остается только рулевая рейка. Я подумал, что здесь брякает рулевая рейка, и ее нужно будет менять. А как бы новую китайскую покупать не хочется, потому что это ненадолго, а контрактная японская стоит приличных денег, в принципе. Вот. Ну, начал я маленько разбирать. Думаю, разберу, собью наконечники. Потому что при том, когда я заехал на яму, начал наконечники дергать в разные стороны. И наконечники, и рулевые тяги. Ничего мне это не дало. То есть ни стуков, ни бряков никаких не было. Пока я не сбил наконечник, я не убедился, что это именно он. С одной стороны был так, чуть-чуть люфт такой маленький-маленький. Там была смазка, было все нормально, пыльник был целый. Видимо, из-за смазки, что была смазка, но бряка не было. Во втором пыльнике была также смазка, но он был уже изношен до такой степени, что при езде на мелких кочках он проявлялся. Даже можно проверить рейку, не поднимая донократа, не вообще как бы очень легко это можно сделать. То есть у нас наконечник приколачивается вот сюда, к этой части. Смотри. Можно, например, попинать по этой стороне, либо по этой стороне. Оно услышится звук, то есть такой бренчащий, неприятный звук. Либо взять машину и пошатать обоими руками. Это как бы в этом направлении. Двумя руками берете и начинаете шатать. Даже можно машину не домкратить, потому что это нет смысла. Бывает такое, что ты машину поддомкратишь, а наконечники они прижмутся, и прижмется рулевая рейка, это все как бы придавится, как-то обвиснет, можно так сказать. И звука вы никакого не услышите. Я это понял только так, когда машина стоит без, как бы под своим собственным весом, и начинаешь ее шевелить. Это вот именно проверять рулевую рейку. Ну и наконечники тоже, конечно, это все покажет. Бряки будут. И бряки такие будут довольно-таки сильные. Будет такой звук по металлу. Ну, в принципе, все. Как бы про езду по гравейке я вам показал. Где можно проверить. И можно даже уже не покупать рулевую рейку, а просто поменять наконечники, либо рулевые тяги. Рулевые тяги изнашиваются реже. А вот наконечники, видимо, чаще, потому что когда при покупке машины они были бы заменены, проехали я недолго, видимо, стояли просто дешевые, какие-нибудь китайские, за 250 рублей. Поэтому износ у них произошел гораздо быстрее. Так что смотрите. Все, всем спасибо за просмотр, подписывайтесь, регулярно будут выходить новые видосы.
буду рассказывать, с какими проблемами я сталкивался, как я их решал, как что и проще и лучше сделать, и как это сделать намного дешевле.